네, 그럼 네, 제가 화면을 좀 공유하겠습니다. Поделюсь с вами экраном. 네, 보이죠? 네. 네, 좋습니다. 제 애터미 이야기예요. 모든 분들이 아마 애터미를 하시면서 자기만의 스토리가 있을 거라고 생각합니다. Я сегодня расскажу о своей истории в Атоме. И я думаю, что у каждого человека в Атоме есть своя личная история. 저도 애터미를 알아보게 된 어떤 계기가 있었습니다. Есть, конечно, момент, из-за чего и как я узнала об Атоме. 저는 가장 염려했던 부분이 시대가 4차 산업혁명이라는 그 용어가 계속 들어오면서 뭔가 삶이 조금 불안했어요. И первое, что повлияло на меня, это течение времени, как меняется эпоха. Я постоянно слышала о четвертой промышленной революции, и меня это постоянно беспокоило, это изменение эпохи. 직장 생활을 오래 했는데, 어, 10년, 20년 해도 항상 그 삶이라는 게 나아진 것보다는 그대로인 그런 삶이 있었잖아요. 여러분들도 혹시 그러실 것 같은데, 네. Я очень долго работала также в офисе наемным сотрудником, и там не было улучшения. Работаешь ты или 20 лет, или 10 лет, все оставалось точно так же. И я думаю, у многих из вас был такой опыт. 거기에 시대가 빠르게 변화한다는 4차 산업혁명이라는 게 맞닿아지면서 굉장히 불안해졌습니다. И с наступлением четвертой промышленной революции, с активным развитием промышленности, развитием эпохи, то очень много людей начали больше беспокоиться и переживать. 그리고 또 노후에 대한 불안감도 커졌어요. 왜냐하면 오래 사는 시대가 되었다고 하기도 했지만 제 주변에 그런 분들이 많이 있었거든요. 오래 사시는 분들. И также увеличилась тревога о собственной старости, потому что везде начали говорить о том, что люди живут дольше, и это и было на самом деле. То есть окружающие люди, они жили дольше, чем раньше. 그리고 가장 중요한 거는 사랑하는 자녀들을 둘이 있었는데 그 자녀들에 대한 어떤 잘 내가 양육을 하고 잘 성장을 시켜야 되는 데에 대한 부담감이 많이 컸었어요. И самое главное, это, конечно же, дети. У меня два моих любимых ребенка, и у меня было очень большое желание их хорошо вырастить и предоставить им все самое лучшее. 아마 여러분들도 그런 생각들 많이 하실 거예요. 네. Скорее всего, и вы также об этом думаете. 지금 시대가 불확실하다고 하거든요. 뭐든지 명확한 게 하나도 없어요. Сейчас говорят, что время нестабильное. 내일 당장 어떻게 될지. Мы не знаем, что произойдет завтра. 음, 이게 시대의 흐름이라고 하는데 저는 이 소용돌이 속에서 굉장히 많이 사실 더 많이 불안해했던 것 같습니다. И в этом стремительном изменении времени я еще больше становилась тревожной, еще больше беспокоилась. 그 이유가 있어요. 저는 제가 자녀들을 조금 제가 양육을 해야 되는 그러니까 쉽게 말하면 그 아이들을 책임지는 그 역할을 제가 하고 있었거든요. И на самом деле на это и была причина, потому что своих детей воспитывала я одна. 그리고 지금 제가 이제 애터미를 하고 나서 저희가 또 많이 힘들어진 게 코로나19가 있었잖아요. 그때 이후로 세상이 급변을 하고 있다는 거 여러분들 실감하시죠? И также, я думаю, вы заметили, что после коронавируса мир также резко изменился. 아마 생각나실 거예요. 마스크 쓰고 저희가 뭐든지 비대면으로 했던 상황들. Я думаю, вы вспомните, во время коронавируса мы все ходили в масках, и все было онлайн. 하지만 사실은 이미 그 비대면 사회가 저희가 예견을 하고 있었다고 하더라고요. Но на самом деле говорят, что уже предсказывали это будущее, где все происходит онлайн.
그 시대에 발맞춰서 그 4차 산업혁명이 들어오면서 그거하고 딱 맞으면서 그걸 미리 준비하신 분들은 그 코로나 기간에 엄청난 성장을 하신 분들이 많이 있죠. И люди, которые подготовились к этой эпохе онлайн и были готовы к четвертой промышленной революции, то есть все сошлось в этот момент, и во время коронавируса они зарабатывали хорошие деньги. 많은 사람들이 힘들다고 했지만 이 코로나 기간의 비대면 시대에 그걸 준비한 누군가는 준비했는데 그 사람들이 성장을 했고 그 안에 우리 애터미가 바로 있습니다. И многим людям во время коронавируса было тяжело, но люди, которые были готовы к этому, они выросли, они зарабатывали. И среди этих людей есть и Атоми. 애터미 사업이 어떤 사업이라고 해요? Бизнес Атоми, какой это бизнес? 다단계라고만 우리가 하나요? Неужели мы называем его просто сетевым маркетингом? 지금 애터미 사업은 플랫폼 비즈니스라고 하죠. Сейчас бизнес Атоми называется платформенным бизнесом. 이 플랫폼이라는 것이 바로 비대면 시대에 4차 산업혁명 시대에 가장 주목받는 사업입니다. И этот платформенный бизнес в четвертую промышленную революцию, в эпоху, когда все онлайн, является самым популярным бизнесом. 애터미 사업은 유통 사업이잖아요. Бизнес Atomi– это дистрибуционный бизнес. 그 유통이 4차 산업혁명 그 디지털화되고 AI가 발달되고 그런 속에서 어떻게 성장을 할 수 있을지 한번 또 뒤에서 살펴보도록 하겠습니다. И давайте мы немного рассмотрим, как дистрибьюционный бизнес развивается в эпоху промышленной революции, когда активно развивается искусственный интеллект и роботы. 네, 그렇게 굉장히 많이 불확실하게 변했는데 경제 환경까지도 지금 불확실하죠. Время у нас сейчас нестабильное и также нестабильная экономика. 지금 거기 살고 계시는 나라도 물가가 엄청 올랐죠. И в ваших странах также, да, цены выросли. 저희 한국도 슈퍼에 가면 뭐 10,000원, 20,000원, 30,000원 이걸로는 아무것도 살 수가 없어요. И сейчас в Корее точно так же. Если мы пойдем в обычный магазин, на 7, 10, $15 уже ничего не купить. 네. 밥값도 얼마나 비싸졌는지 옛날에는 파트너님들 뭐 몇 명 모여도 스폰서가 사기도 하고 그랬는데 지금은 조금 겁나더라고요. И также, например, поесть в каком-то ресторанчике, кафе. Если раньше встречались партнеры и спонсор, то спонсор мог легко угостить партнеров, но сейчас это становится уже труднее. 우리 그게 부담스러우면 파트너들, 스폰서님들 잘 안 만나려고 하거든요. А если для спонсора это будет тяжеловато, тогда спонсор и партнер, они будут меньше 네. встречаться. 그래서 어떻게 보면 이 물가 상승에 의해서 우리 애터미 사업 그 서로 간에 스폰서 파트너도 좀 만남이 각박해졌을 수도 있어요. И поэтому можно с этой стороны тоже посмотреть, что ухудшение экономики также влияет на частоту встреч спонсора и партнера. 네. 그렇지만 우리는 더 자주 만나야 되고, 그래서 센터에서 밥도 해 먹고, 또 애터미 제품으로 같이 먹는 게 좋겠죠. Но мы должны еще больше встречаться. Для этого и есть центры, где мы можем встретиться, посидеть сами, приготовить, использовать продукцию Атоми. 네. 집값도 굉장히 많이 올랐죠. И цены на жилье также очень сильно выросло. 또 금리나 어떤 환율도 많이 올라가지고, 제가 독일 들어갈 때마다 굉장히 부담스럽습니다. И также очень увеличился курс доллара, проценты, поэтому каждый раз, когда я летаю снова в Германию, очень это трудно. 주변에 친구 딸들이나 또 지인들 보면 취직을 못한 친구들이 많아요. Если посмотреть на окружающих людей, на их дочерей, то очень много а, детей у моих знакомых, которые не могут устроиться на работу. 이 모든 문제가 복합적으로, 종합적으로 지금 당면에 있는 현실입니다.
И все эти проблемы, они есть у всех. То есть у каждого какая-то, да, проблема, она есть. 어떻게 보면 위태로운 시대에 우리가 살고 있는 거죠. И да, если с такой стороны посмотреть, то мы живем в очень критическое время. 그래서 많은 답을 찾으려고 하잖아요. 무엇을 해야 될지, 어디로 가서 무엇인가를 해야 될지가 매일매일 고민입니다. И поэтому каждый день мы думаем о том, что же делать, чем заниматься, как зарабатывать. 혹시 우리 애터미라는 답을 알고 있지만 애터미가 아니었으면 혹시 다른 답이 있나요? Конечно, люди здесь присутствующие, вы знаете, да, что ответ наш есть в атоме. Но если бы не атоме, какой бы был ваш ответ? 저는 없더라고요. У меня этого ответа нет. 무엇인가를 하려고 했을 때 굉장히 능력이 필요했고 자본이 필요했어요. Потому что если что-то начать, чем-то начать заниматься, то нужны либо какие-то специальные навыки, либо большой капитал для этого. 아무것도 할 수 없다고 생각하는데 굉장히 시대는 불안해지고 불확실해지고 이럴 때 우리가 우울증 같은 것도 오게 되죠. И мы понимаем, что сделать ничего мы не можем, но при этом мы живем в нестабильное, беспокойное время, и от этого происходят также и депрессии. 저도 그랬던 것 같습니다. И у меня было точно так же. 지금 이 도표도 보면은 제가 54살이거든요. 우리 한국 나이로. Мне 54 года. 은퇴를 준비해야 되는 나이예요. Это то время, когда нужно готовиться к пенсии. 그런데 앞으로 100살까지 40년을, 50년을 더 살아야 된다는 거죠. Но до 100 лет мне нужно еще где-то 40 лет жить. 근데 제가 직장을 다녔다면 이 노후에 대한 것들이 준비가 안 된 게 뻔하죠. Но если бы я продолжала дальше работать в найме, то я бы не смогла подготовиться к старости, к пенсии. 옛날 같으면 50대면 할머니가 됐었을 수도 있거든요. Если раньше посмотреть на 50-летних женщин, то они в это время бабушками становились. 근데 저희들 지금 보면 거의 40대 정도 저희들이 그 나이가 되어 있더라고요. 그 나이예요. 40대. 저희 나이 또래가 옛날 같으면 50대가 지금 저희는 옛날 같으면 50대지만 지금은 거의 Мгм. 40대라는 거죠. Но сейчас, если сравнить, если раньше, например, вот 네. женщина на 50 лет было, то сейчас она выглядит как на 40. 그만큼 젊다는 거예요. 젊은데 은퇴는 지금 다가오고 살아야 될 날은 많은 거죠. То есть это означает, настолько сейчас человек моложе живет, но при этом в этом возрасте он уже должен готовиться к пенсии. 제가 연세가 드신 노인분들, 부자들을 보면은요, 그분들은 건강하시더라고요. Я когда смотрю на богатых людей, пенсионеров, я смотрю, и они очень здоровые. 그러니까 솔직히 이렇게 말하면 좀 그렇지만, 가난한 사람들이 질병까지 있으면 더 늙어요. Конечно, это грустно об этом говорить, но если человек живет в бедности, и если еще у него проблемы со здоровьем, у него есть какие-то болезни, то это очень трудная жизнь. 노후가 준비됐다는 거는 결국 그게 경제적인 어떤 자립이 되어 있다라는 거죠. То есть получается так, что а, подготовка к пенсии это означает то, что мы готовы финансово. 여유가 있어야 건강에 신경을 쓰거든요. Ведь если у нас будет финансово свободное положение, то мы сможем ухаживать за своим здоровьем. 은퇴할 나이인데 우리가 노후가 준비가 되지 않았다는 건 그 어떤 경제적 자본금이 지금 없고 그러기 때문에 계속 일을 해야 되고 스트레스를 받기 때문에 더 아파지는 겁니다. Но если у нас поступает по нашему возрасту возраст подготовки к пенсии, но у нас нету финансов, нам не на что жить, мы от этого больше беспокоимся, переживаем, из-за этого заболеваем, и из-за этого мы продолжаем работать.
제가 최근에 아팠어요. Я недавно болела. 수술을 했는데, 한 번도 그 어떤 건강에 대한 걱정을 안 해봤었거든요. У меня была операция, и до этого момента я как-то не сильно переживала о своем здоровье. У меня не было такого повода переживать. 그런데 딱 아프고 나니까, 아, 이 노후라는 거, 특히 건강이나 어떤 질병, 대책 없는 이 노후는 정말 재앙이 되겠구나. 이거를 진짜 몸소 체험을 했습니다. Но после того, как я переболела, я задумалась о своем здоровье и подумала о том, что если и у меня также подступает время подготовки к пенсии, но в это время, если у меня не будет финансов, то и я вдруг заболею, то это действительно станет ограничением в моей жизни. 정말 다행스럽게 저는 애터미를 하고 있잖아요. 그래서 덕분에 운동도 열심히 하고 또 시간에 대한 자유가 있기 때문에 충분히 그거에 대해서 지금 관리를 하고 있습니다. Но хорошо, что я встретила Атоми, и благодаря этому я сейчас ухаживаю за своим здоровьем и занимаюсь спортом. 큰 시스템 수익은 아니지만 그 시스템 수익이 나오기 때문에 건강해질 수가 있더라고요. Конечно, это не какой-то еще огромный системный доход, но это системный доход, и благодаря этому я могу быть спокойна и могу ухаживать за своим здоровьем. 애터미의 새삼 감사함을 느꼈습니다. Я еще раз поняла, насколько я благодарна Атоме. 네, 이렇게 보면 평균적으로 거의 저희가 83세, 90세 이렇게 살고 있거든요, 지금 현재. Сейчас на графике вы можете посмотреть средний возраст э, 음. 네. продолжительность жизни, средний возраст продолжительной жизни. И то есть сейчас это примерно 90-80 лет. 그래서 여러분들이 건강은 어차피 이제 저처럼 건강검진 자주 가서 받고 어떤 병명을 빨리 이렇게 캐치해내니까 나을 수는 있어요. 하지만 이거를 우리가 나아서 계속 유지를 하기 위해서는 정말 돈이 필요합니다. И вы также следите и ухаживайте за вашим здоровьем, проходите периодический чекап, проверку здоровья. И здесь, если мы будем так ухаживать за своим здоровьем, мы сможем обнаружить какую-то болезнь. Но чтобы ее лечить, поддерживать лечение, то здесь нам нужны финансы. 네, 저뿐만이 아니라 여러분들도 똑같이 느끼는 지금 마음일 거라고 생각합니다. И я думаю, не только я сейчас так думаю, но и вы точно так же. 그러니까 애터미를 하게 된 이유는 갑작스러운 위기나 급변하는 사회 속에서 안정적인 고소득을 받고 싶으니까 시작을 한 거예요. И причина, по которой я начала бизнес Atomi, я хотела я хотела получать высокий стабильный заработок в этом нестабильном и беспокойном мире. 내 의지하고 상관없이 시대가 너무 빠르게 변하고 있어요. Потому что вне зависимости от моего желания мир стремительно меняется. 경제 환경이 어제하고 오늘하고 내일이 또 달라요. Экономика, она разная. Вчера, сегодня и завтра. 그리고 아까 계속 노후에 대한 이야기 했는데 불안해요, 노후가. 돈이 없으면. И я до этого очень много говорила про пенсию и также беспокойство о пенсии. 이거를 극복하는 유일한 방법은 안정적인 고소득이 계속 나오는 그 시스템을 우리가 만들어야 돼요. И единственное, что может в этой ситуации помочь, это стабильный, высокий заработок, системный заработок. 네. 결론부터 말씀드리면 그 답은 애터미밖에 없습니다. И если зайти с конца, то в итоге ответ на этот вопрос только Атоми. 왜 그런지 보겠습니다. 이 저희 자녀들이거든요. 이 Сейчас 자녀들, посмотрим, почему 네. это. Это мои дочки. 여러분들도 자녀들 때문에 애터미 사업 하시죠? И вы также, да, ведете бизнес Атоми ради ваших детей. 저는 그게 사실 제일 컸어요. Для меня это было самым большим пунктом. 왜냐하면 저는 그냥 이렇게 살아도 될 것 같은데 저희 자녀들이 가난이 또 대물림돼서
어렵게 산다는 게 너무 가슴 아팠어요. Потому что, ну, я могла бы так жить, но я не хотела передавать моим детям бедность. Я не хотела, чтобы они так жили. 근데 아무리 노력해도 더 가난해지더라고요. Но сколько бы я ни старалась, я становилась только еще беднее. 근데 그것도 알았어요. 왜 그렇게 가난해질 수밖에 없는지. И это я тоже поняла, почему в таких ситуациях а, человек только становится беднее. 노동 수익은 일을 하면 할수록 가난해질 수밖에 없는 그런 시스템이더라고요. Потому что работа от труда это та система, которая в которой чем больше мы работаем, тем больше мы беднеем. 네. 그 자녀 중에서 지금 이 찻잔을 들고 있는 자녀는 같이 사업을 하고 있습니다. И среди моих дочек сейчас на фотографии, дочка, которая держит кружку, 네. она вместе со мной ведет бизнес Atomi. 네. 제가 이제 애터미를 그 시대의 흐름이 그렇게 돼서 뭔가를 찾고 있었는데 굳이 애터미인 이유가 있겠죠. 그거에 대해서 살짝 이야기를 하겠습니다. И также я искала ответ среди стремительно меняющего мира этой эпохи, искала что-то стабильное, и теперь я расскажу о том, почему именно среди всего этого я выбрала Atomi. 저는 애터미 세미나를 딱 듣고 애터미라는 일이 어떤 일인지 그 애터미의 업이라고 하죠. 업. 일업자, 업을 이해를 했어요. Я, когда посетила семинар Atomi и услышала о том, что это за бизнес, я на самом деле сразу вниклась в его, я его поняла. 또 애터미에서 말하는 절대 품질, 절대 가격에 대한 그 어떤 개념도 이해가 되었어요. И я поняла, что это такое абсолютная цена и абсолютное качество. 정말 이걸 통해서 시간 부자가 되고 싶었거든요. 경제적인 부자들은 많은데 시간 부자들은 사실 없더라고요. И я хотела с помощью этого иметь свободу во времени. На самом деле очень много людей, у которых есть финансовая свобода, но мало людей, у которых есть свобода во времени. 그리고 그 간절함 있잖아요. 자기 다 지금 스토리가 있다고 했잖아요. 그 스토리에 얼마만큼 간절함이 있는지에 따라서 다르더라고요. И также у каждого есть искренность. Я говорила о том, что у каждого человека есть своя личная история. И здесь говорится о том, насколько каждый человек в своей истории, в своих желаниях искренен. 저는 정말 가난해 봤거든요. Было время, когда я была очень бедной. 그리고 진짜 부자들도 부자들을 많이 봤어요. И также я видела очень много богатых людей. 그러니까 그 부자들이 어떻게 사는지 아니까 저의 이 가난함하고 너무 비교가 되잖아요. 진짜 간절했어요. 그렇게 살고 싶다. 이 간절함이 너무 컸어요. И так как я видела, как живут богатые люди, и я видела свою бедность, у меня еще больше было это желание, это искреннее желание все изменить. 애터미는 어떤 일이냐면 유통회사 아시죠? Вы знаете, да, что Atomi– это дистрибьюционная компания. 유통회사가 뭐예요? 물건을 서로 팔고 사는 일이죠. Что такое дистрибьюционная компания? Это когда компания приобретает товар и продает его. 아까 4차 산업혁명의 그 어떤 것들이 계속 발전됨에 있어서 이 유통이라는 것도 굉장히 많이 발전을 하고 있죠. Я вначале упоминала, да, о четвертой промышленной революции, когда начинает стремительно все развиваться, и в том числе здесь развивается дистрибьюционный бизнес. 옛날에 유통은 어땠어요? 우리가 시장에 가서 눈으로 보고 입어보거나 만져보거나 하고 샀죠. Раньше как выглядела дистрибьюция? Мы шли на рынок, смотрели лично, глазами выбирали, щупали и так покупали. 근데 지금은 유통이라는 개념이 완전 바뀌었어요. 뭐 옴니 채널, 메타버스, 뭐 하이퍼 커넥틱 이런 용어들이 쓰여지죠.
Но сейчас дистрибьюция, она изменилась полностью. То есть у нас уже появились такие термины, как метабосс и другие. 온라인으로 지금 유통이 시작되고 있는 거죠. То есть сейчас дистрибьюция переходит в онлайн. 옛날 유통은 이랬어요. 생산자에서 소비자까지 이제 가는 게 유통이라고 했는데 하나가 빠졌네요. 그 사이에 어때요? 도매, 소매, 옛날로 말하면 그 생산자에서 소비자까지 그 가는 중간에 몇 단계를 거쳤어요. И как выглядела дистрибьюция раньше? От производителя она проходила разные этапы, там оптовые продажи, розничные продажи, только потом доходила до потребителя. 그 중간에 마진이 붙고 해서 처음에 생산자는 100원에 생산을 했다면 우리 소비자는 1,000원, 2,000원에 사게 되는 거죠. И то есть на каждом этом этапе также и происходила наценка. Если производитель продавал свой продукт там за 100 вон, то потребитель его уже получал за 2000 вон. 근데 지금의 유통은 그 중간 과정이 싹 사라졌어요. Но в сегодняшнем дистрибьюционном процессе это все ушло. 그 이유가 뭐예요? 4차 산업혁명이라는 것으로 인해서 진화됐기 때문에 그렇죠. Почему так произошло? Потому что с развитием четвертой промышленной революции это все изменилось. 소비자들이 똑똑해졌기 때문에 중간에 그 유통의 그 구조가 다 알게 돼 버렸어요. 그래서 그렇게 굳이 사지 않게 된 거죠. Потому что потребители, они стали умнее. Они теперь понимают этот процесс дистрибьюции и понимают, что из-за этого увеличивается стоимость. Поэтому, то есть они уже не хотят так покупать. 그래서 애터미는 유통회사이기 때문에 그러면 생산자 입장에서 더 좋은 원료를 가지고 소비자한테 직거래로 더 싸게 주자. 이렇게 주는 것이 지금 우리 애텀이잖아요. И компания Atomi– это дистрибьюционная компания, и она решает, мы возьмем продукцию сразу у производителя, но хорошего качества, и если мы уберем все эти промежуточные этапы, то мы сможем снизить стоимость. 애터미가 처음 그 2009년도에 처음으로 다단계 신청돼 가지고 이제 시작을 했는데 벌써 지금 2020년, 25년이니까 16년이 됐잖아요. Компания Atomi образовалась в 2009 году. Тогда она зарегистрировалась как многоуровневый маркетинг. Сейчас уже 2025 год, прошло 16 лет, 회장님께서는 처음부터 이런 생각으로 애터미를 시작했는데 그때는 용어가 처음에는 다단계 마케팅이라고 우리가 용어를 썼습니다. но председатель, он основывал компанию уже сразу с мыслями, которые сейчас и есть. Но тогда этот термин звучал многоуровневый маркетинг. 그래서 그 용어를 쓰니까 사람들이 오해와 편견을 굉장히 많이 가졌죠. И из-за того, что тогда мы использовали именно такой термин, очень много людей ам, относились к этому 네. негативно. 우리는 온라인으로 이미 앞서가는 그런 유통을 하고 있는데도 불구하고 그 용어를 그렇게밖에 사용할 수가 없었죠, 그때는. Несмотря на то, что даже тогда уже мы опережали время и использовали такой вид онлайн-дистрибьюции, но тогда из-за этого термина многие люди относились к этому не так. 애터미도 그래서 점점 진화가 돼서 지금은 저희가 플랫폼 비즈니스라고 하고 있습니다. И бизнес Atomi также со временем развивался, и сейчас он называется платформенным бизнесом. 저는 플랫폼을 가장 쉽게 이해하는 게 초연결이라는 표현을 쓰거든요. И я думаю, что самое лучшее слово, которое описывает платформенный бизнес, это моментальное соединение. 정말 수많은 소비자들을 연결시켜서 그 소비자들로 이루어진 이 어떤 내 안의 가게.
이게 지금 저희가 하고 있는 애터미 플랫폼이잖아요. То есть, что такое платформа Atomi? Это когда мы объединяем большое количество потребителей в одном магазине, в моем магазине. 네. 지금 시대가 저희 유튜버들 많이 보시죠? 유명한 유튜버들 있잖아요. 100만, 뭐 50만 그런 그 구독자 수를 가지고 있는 분들. Вы знаете YouTube, да, и вы также знаете YouTube-блогеров. 이분들이 좋은 컨텐츠를 가지고 그렇게 많은 구독자 수를 만들었기 때문에 돈도 많이 버시죠. Таких известных блогеров, у которых там миллион, 5 миллионов и больше подписчиков, они создают контент, и люди смотрят его, они зарабатывают на этом хорошие большие деньги. 그분들도 초연결 사회의 어떤 것들을 만들어낸 거죠. И они также создали вот свою платформу, где происходит быстрый обмен. 근데 우리는 그런 능력이 있지는 않아요. Но у нас нет таких навыков, таких талантов. 그래서 애터미가 만들어 놓은 그 플랫폼을 이용해서 입만 가지고 너도 써봐. 좋고 싸잖아. 세미나 가보자. 이렇게만 하라고 하잖아요. И поэтому нам говорят использовать платформу Atomi, где нам достаточно только нашего рта, чтобы мы говорили о том, что попробуй, это хороший продукт, идем со мной на семинар. 근데 그들이 만든 그 100만 그 구독 수보다 더 많은 수를 우리는 만들 수가 있는 거죠. Но мы можем создать большее количество, чем те YouTube-блогеры, там как в миллион, там в 5 миллионов. 모든 것을 애터미 회사가 준비해 놨으니까. Потому что все подготовила компания Atomi. 그래서 그걸 얼마나 누가 빠르게 이용하느냐, 이게 저희가 해야 될 일입니다. И наша задача заключается в том, что кто быстрее это использует. 조금 더 빨리 오신 분은 더 많이 이용했겠죠? Конечно, люди, которые пришли первее, 조금 они 더 будут использовать это дольше, больше. 하루 24시간 일하신 분은 더 빨리 만드셨겠죠? Человек, который работает там 24 часа в сутки, он создаст быстрее. 내 파트너를 빨리 양육시킨 사람들은 더 빨리 만들어냈겠죠? Человек, который быстрее взрастит своих партнеров, он окажется быстрее. 그걸 하시면 돼요. В этом будет ваша задача. 저도 지금 초두에 아까 말한 것처럼 독일 사업을 하고 있습니다. 근데 글로벌 애터미가 가능한 이유가 뭘까요? Я сейчас веду бизнес в Германии. И какая причина в том, что возможно вести глобальный бизнес Atomi? 애터미는 유통 사업이라고 그랬죠. Я говорила, что компания Atomi– это дистрибьюционная компания. 우리 유통에서 소비자 입장에서 가장 좋은 게 뭐예요? Со стороны потребителя, что самое лучшее в дистрибьюционной компании? 바로 이거죠. 절대 품질, 절대 가격. Именно это абсолютная цена и абсолютное качество. 정말 좋은데 너무 싸. Очень хорошее качество и очень доступная и дешевая цена. 이게 가능할까요? Как думаете, это возможно? 애터미 아니었을 때. 이게 Если, 가능한가요? как думаете, возможно ли это, если бы не Atomi? 사실 가능하지 않아요. На самом деле это невозможно. 좋은 거는 비싸고, 싼 Хорошее, 거는, 음, хорошее, дорогое, а 싼 거는 좀 허접해요. дешевое, соответственно, плохого качества. 그게 원래 유통이었어요. Это изначальная дистрибьюция. 그런데 애터미가 그 유통을 바꿔버린 거예요. Но Atomi изменил этот вид дистрибьюции. 정말 좋은데 정말 싸. Очень хорошее качество и очень низкая стоимость. 저는 소비자 입장에서 이게 너무 좋더라고요. Со стороны, как потребителя, для меня это очень хорошая 근데 вещь. 우리나라만 좋은 게 아니라 세계인 모두가 좋아하더라고요. Но это любят не только в Корее, это любят и во всех странах. 맞죠? 그 나라 Не так ли? 사람들도 맞죠? 네. Вы,
Вы также любите это, да? 네. 제가 독일에 갔더니 독일 분들은 화장품을 다 니베아만 바르시더라고요, 처음에. Я, когда поехала в Германию, оказалось, что очень многие люди там используют косметику Nivea. 니베아만 발랐을 때, 뭐, 물론 피부 좋은 사람들도 있었겠지만, 대부분은 피부가 빨리 이렇게 주름이 가더라고요. И люди, которые использовали эту косметику, конечно, были, может быть, есть люди, у которых хорошая кожа от этой косметики, 근데, но большинство людей, у них очень быстро образовывались морщинки. 내 애터미 제품을 줬더니 처음에는 NO 하더라고. 그런데 바르고 나니까 이 주름들이 그냥 눈에 이렇게 보이듯이 많이 많이 사라지고 너무 좋아지는 거예요. И когда я предложила косметику от Томи, сначала они отказались, но после того, как они ее нанесли, морщинки, они начали разглаживаться на глазах. 그러니까 이분들이 니베아만 쓴 이유는 몰랐던 거예요. Но почему они использовали только косметику Nivea? Потому что они не знали. 그리고 정말 이분들도 젊어지고 싶고 예뻐지고 싶어 하더라고요. Но эти люди также хотят стать красивее и помолодеть. 근데 저희 절대 품질인 그 앱솔루트가 가격이 너무 저렴하니까 처음에는 의심을 했지만 한 번 쓰기 시작하면 충성 고객자가 돼요. Но когда они впервые услышали о наборе Absolute Selective, для них это очень дешево, и поэтому они не хотели даже пробовать. Но после того, как они попробуют, они становятся постоянными клиентами. 근데 이 절대 품질, 절대 가격이라는 용어는 쉽게 쓸 수 있는 말은 아니에요. И на самом деле это выражение абсолютная цена и абсолютное качество нельзя использовать просто так. 어떻게 어떤 제품을 더 이상 좋을 수 없어. 이게 최고야, 절대적이야. 이런 말을 어떻게 쉽게 쓰겠어요? Потому что, ну, как мы легко будем использовать этот термин абсолютное качество? Ведь это означает, что качество наивысшее, лучше этого качества нет. 근데 애터미가 그거를 해냈다는 거죠. Но Atomi это сделала. 어떤 누구도 야, 애터미 제품보다 더 좋은 거 가지고 와봐 하면은 못 가지고 오더라고. Если кому-то сказать, принеси косметику, принеси продукт, который будет лучше, чем Atomi, они не найдут такой продукт. 가격도 마찬가지입니다. 절대 가격이라는 말은 사람들이 가끔 그래요. 니네 거보다 더 싼 화장지도 있던데? 이런 말 하거든요. Точно так же с абсолютной ценой. Кто-то говорит, что есть косметика дешевле, чем ваша. 근데 그 의미가 아니죠. 최고의 그 품질에서 가장 싼 가격을 말하는 거거든요. Но абсолютная цена, она не означает это. Абсолютная цена означает, что по сравнению с этим качеством, то есть если сравнить это же качество, то это будет самая низкая цена за такое качество. 그래서 여러분들이 절대 품질, 절대 가격에 대한 의미만 딱 정확하게 인지를 한다면 애터미 제품을 가지고 가서 자랑스럽게, 당당하게 정말 많은 소비자를 만들 수가 있습니다. И поэтому, если вы действительно поймете, что означает э, это выражение абсолютная цена, абсолютное качество, вы действительно с уверенностью начнете всем рассказывать о продукте. 옛날에 제가 부잣집을 방문하면은요, 제품이 다 메이커들이었어요. И раньше, когда я посещала дома богатых людей, вся продукция у них была брендовая. 저는 제가 지금 애터미 제품을 저희 집에 이렇게 공기청정기, 비데, 뭐 여러 가지 많잖아요. 이런 걸 보면서 그때 그 부잣집에 제가 주인공 같아요. И теперь, когда в Атоме у нас также много там очиститель воздуха, биде и так далее, то когда я смотрю, что у меня дома теперь вся продукция от Атоми, я вспоминаю и чувствую себя так же, как вот те богатые люди. 그 사람들이 쓰는 뭐 유명한 그런 노고가 아닌 애텀이라는 노고가 찍혔지만 품질이 훨씬 좋다라는 거를 제가 알았기 때문이에요.
Потому что, да, на той продукции, которую использовали они, есть узнаваемый бренд. На моей продукции бренд Atomi. Но я знаю, что продукция от Atomi, она по качеству намного лучше, чем известные бренды. 우리 평범한 사람이 이렇게 좋은 물건을 집에 온통 놓고 쓰기 어려워요. И на самом деле самому обычному человеку вот так поставить все в доме, заставить такой хорошей качественной продукции очень сложно. 애터미 덕분에 이렇게 우리가 부자처럼 사는 거예요. Но благодаря Томе мы живем как богатые люди. 좋은 걸 써본 사람들은 더 좋은 게 뭔지 알거든요. Потому что люди, которые попробовали хороший продукт, они знают, 음, что это. 절대 품질, 절대 가격이라는 의미가 얼마나 큰 건지 여러분들이 그걸 알고 내 지인들한테 이 말을 할 때 너도 잘 살 수 있고 너도 부자처럼 살 수 있어. 이거 쓰면은 그 어떤 그 생활 방식을 내가 먼저 그 체험을 하게 되는 거잖아요. И когда вы поймете, действительно поймете, что это такое абсолютная цена, абсолютное качество, и вы сможете с уверенностью рассказывать об этом другим людям и говорить, что вот, используя продукцию Atomi, ты будешь жить как богатый человек. 그런 마음으로 전해주면은요, 잘 전달되고 정말 마음이 기쁩니다. И если с такими намерениями, с такими мыслями рассказывать, доносить до человека, то он увидит эту искренность в вас. 저는 애터미를 하면서 정말 제일 좋은 게 뭐냐면 시간 부자가 되었다는 게 무엇보다 기쁩니다. И самое лучшее, что я приобрела благодаря бизнесу Atomi, это свобода во времени. 부자인 지인들을 보면 부자예요. 그런데 그들한테는 시간이 없더라고요. Если я смотрю на своих знакомых богатых людей, да, они богаты, но у них нету времени, 그 돈을 버느라 바쁜 거죠. ведь они заняты зарабатыванием денег. 저는 애터미를 통해서 시스템을 구축했기 때문에 일을 하면서도 이렇게 시간을 여유 있게 쓸 수 있는 부자가 됐어요. Но так как в Атоме я выстраивала системный доход, у меня есть свободное время, и при этом у меня есть свобода в финансах. 네, 독일, EU, 그 유럽이 지금 2년 됐거든요. 법인이 설립된 지. Открытие в Европе филиала Атоми, с открытия прошло 2 года. 2년 동안 제가 독일을 6번 왔다 갔다 했어요. И я за эти 2 года 6 раз была в Европе, 한 7개월 정도 머물렀거든요. в течение где-то 7 месяцев там была. 그러면서 갈 때마다 독일하고 또 어떤 나라 갔다 오고 또 어떤 나라 갔다 오고 해서 7개국을 갔다 왔더라고요. И также, выезжая, я посещала разные страны и таким образом побывала где-то в 7 странах. 네. 제가 첫 번째 방문했을 때예요. 그때 디셀도르프에서 오픈식을 했을 때예요. А, 아, И, 디셀도르프가 아니라 프랑크푸르트인가? 네. и первый город, который я 음. посетила, это Франкфурт, там было открытие филиала. 네, 저희 프랑크푸르트 예시본에 지사가 있거든요. 맞아요. 첫 번째 사진이 거기고, Да, все верно, там находится 네. филиал. 그리고 제가 프랑스 파리도 이렇게 갔다 왔답니다. Также и во Франции, в Париже я была. 네. 여기는 독일 거리들이에요. 거리들 보니까 이렇게 예쁘더라고요. 네. Это улицы в Германии, очень красивые. 사진은 엄청 많은데 제가 많이 넣지는 않았어요. 그래서 이런 일상들을 보면서 또 그들 현지인들이 어떻게 살고 있는지 함께 생활하고 같이 웃고 울고 이렇게 하는 게 애터미 사업이고 어떤 여행보다도 소중하고 많은 추억거리를 만들게 되더라고요.
На самом деле у меня очень много фотографий, но не стала так много вкладывать в презентацию. И таким образом, гуляя, знакомясь с жителями разных стран, узнавая их культуру, общаясь с ними, вместе мы можем смеяться, вместе плакать. И действительно, это очень ценные воспоминания. И это и есть бизнес Атоми. 네. 그쪽 나라에서는 유럽이 그래도 가깝죠. От ваших 네. стран Европа более-менее близко, 네. да? 베를린에 가보니까 뭐 그 러시아에서도 동유럽 쪽에서도 뭐 터키나 그런 카자흐스탄 막 이런 데서 되게 많이 와 계시더라고요. Потому что когда я была в Берлине, очень много людей там было с России, с Турции. 네. 여기는 네, 그 독일의 또 무슨 광장이고 여기 개선문이고 멋있죠. 이런 데를 제가 애터미 때문에 가게 된 것 같아요. Здесь на фото слева это какая-то улица, справа это Триумфальная арка, и благодаря Атоме я посетила такие места. 네. 여기도 마찬가지로 또 에펠탑도 이렇게 봤네요. 여기 분홍 치마가 또 저의 작은 딸 이렇게 같이 갔었어요. Здесь вот Эйфелева башня, и на фотографии слева в розовой юбке это моя дочь. 네. 여기는 독일의 그 개신교 가장 큰 교회라고 하더라고요. На фото слева это самая большая церковь в Германии. 그냥 거리 풍경이 우리 한국하고 너무 다르니까 더 멋지고 아름답게 느껴지더라고요. И просто даже пейзаж, просто улицы, они очень разные с тем, какие улицы в Корее, поэтому очень было красиво. 네, 일하면서 그렇게 이제 다는 이야기고, 그러면 애터미로 저도 처음에 여러분 뭐 지금 시작하신 지 이제 되신 분도 있고 좀 되신 분도 있겠지만, 저도 처음에 어쨌든 애터미를 시작하면서 어떻게 했는지 이게 조금 궁금하실 거예요. Показала, как я веду сейчас свой бизнес Atomi. И здесь, думаю, также присутствуют разные люди, которые только начинают бизнес или которые уже его ведут. И думаю, вам интересно, как я его начинала. 제가 제일 잘한 점이 있다면 저는 꿈과 목표 설정, 결의 결단, 이 8가지 우리 어, 있는 것 중에서 첫 번째, 두 번째를 사람들이 정하기는 하지만 이 부분이 가장 어렵게 느껴지는 것 같아요. 제 파트너님들을 보면. И я думаю, что самое лучшее, что я сделала, что у меня получилось лучше всего, это из 8 шагов к успеху первые 2 пункта. Это постановление цели и мечты и принятие твердого решения. Потому что очень многие люди, они хоть и определяют эти 2 пункта, но до конца не понимают его. 성공의 8단계 중에서 1번, 2번이 사실 진짜 중요해요. 근데 꿈과 목표를 대충 쓰거나 이 대충 쓴 목표는요, 결의 결단이 절대 나오지 않거든요. На самом деле, в 8 шагов к успеху это очень важные пункты. Первый и второй — постановление цели и мечты и принятие твердого решения. Ведь если мы цель или мечту определим как-то тяп-ляп, какую-то так очень поверхностно напишем, то мы не сможем принять твердого решения. 그 두 가지가 정확하게 설정이 되면 뒷부분 3번부터는 어떻게 보면 방법론이거든요. 그거는 다양하게 내가 여러 가지를 해보거든요. И если мы эти 2 пункта четко не определим, то дальше, с третьего пункта и по последний, на самом деле нам просто остается действовать, просто 그래서 пробовать. 회장님이 늘 강조하시는 거 미쳐버릴 인생 시나리오를 쓰셔야 돼요. Именно поэтому председатель очень сильно акцентирует, что нужно написать такой сценарий жизни, от которого мы бы сошли с ума. 내가 생각해도 나 진짜 이것만큼은 이룰 거야. 정말 이것만 되면은 여한이 없겠다 하는 인생 시나리오를 쓰기 시작하면
Если начать писать такой жизненный сценарий, от которого у меня бы просто а, я бы сходил с ума, что вот и вот это я бы своей жизни осуществил, и все, я был бы самым счастливым человеком, 마음이 떨리기 시작해요. то тогда я начинаю воодушевляться, у меня начинает 그리고, быстрее биться сердце, 그리고 행동하게 되어 있어요. и я начинаю действовать. 그렇게 하면은요, 1년 안에 나는 오토 판매사를 갈 거야. И, 이렇게 작정을 해요. И тогда я принимаю решение, что я в течение года стану автомастером продаж. 그러면 열정적으로 바뀔 수밖에 없어요. И тогда я сам начинаю меняться в воодушевленного, горящего человека. 100% 시스템 참여하겠죠? И тогда я стопроцентно буду посещать систему компании. 그리고 제품을 빠르게 적극적으로 많이 사용하게 되어 있어요. Тогда я начну активно пробовать покупать продукцию. 네. 성공자님들은 시너지 앰플을 하루에 한 통씩 쓴대요. Большие лидеры говорят, что используют синергию ампулы по одной ампуле в день. 저는 그 시너지 앰플을 아직 그렇게 못 쓰고 있지만 저도 빨리 쓰고 싶네요. Я на самом деле пока так не использую ампулы, но хочу быстрее начать. 대신 저는 건강식품에 좀 투자를 많이 하고 있어요. Но я очень много инвестирую в БАДы. 하루에 해모임 6번씩 먹고요. Я ежедневно пью по 6 пакетиков химохим. 논이 3일에 한 병씩 먹고 있어요. Я нони пью в течение 3 дней 1 бутылку. 제가 그렇게 잘 먹으니까 이제 예를 들면 건강을 유지하고 남들에게 좀 우린 보여지는 일이잖아요. 저 분명히 수술을 했는데도 사람들이 저 보면 너 얼굴 진짜 좋아 보인다. 왜 이렇게 좋아? 그러거든요. И так как я хорошо ухаживаю за своим здоровьем, за своим состоянием, но несмотря на то, что недавно у меня была операция, люди все равно спрашивают, как ты так хорошо выглядишь? 네. 내가 나한테 적극적으로 파는 일, 그거를 가장 여러분들이 염두해 주셨으면 좋겠습니다. Я желаю, чтобы вы помнили о том, что я должен хорошо продавать самому себе. 네, 그래서 제가 이렇게 우리 본사에 가면 생생하게 꿈꾸면 반드시 이루어진다는 이 사진도 가지고 있죠. 이거 보면서 항상 꿈을 꿨어요. И в головном офисе у нас есть такой стенд, такая фотозона, где говорится о том, что если мечтать ярко, то мечты обязательно осуществлятся. И я всегда смотрела на это и мечтала. 끊임없이, 뭐죠? 우리 인생 시나리오에 계속 적었어요. 뭔가를 적었는데 저는 유난히 꼭 적었던 게 유럽 여행을 한 달간 간다. 이거를 계속 적었더라고요. Я беспрерывно заполняла жизненный сценарий, но был один пункт, который оставался неизменным. Я всегда записывала путешествие в Европу, что я хочу там на месяц полететь в Европу. 그리고 끊임없이 일정이 빡빡했어요. И также беспрерывно у меня был забит график. 여러분들도 이거 계속 체크하시죠? Вы также постоянно проверяете, да, это? 그러니까 제가 아까 앞에서 말했던 이 꿈이 있고, 그 다음에 이렇게 행동을 하셔야 된다는 거죠. То есть, что я хочу сказать, что у нас должна быть мечта, и мы начнем действовать. 그러면 반드시 우리 오토 판매사가 1단계잖아요. 1단계 1년 안에 갈 수 있어요. И тогда мы обязательно сможем стать за 1 год автомастером продаж. Да? Почему автомастером? Потому что это наша первая ступенька. 제가 10개월 만에 오토 판매사가 되었더라고요. 저도. И я стала автомастером продаж за 10 месяцев. 저는 영업을 해본 사람은 아니에요. Я не занималась до этого продажами. 그런데 아까 말한 것처럼 명확한 목표를 인생 시나리오를 정말 썼고 끊임없이 썼고 뭐 한 달에 한 번도 아니에요. 그걸 일주일에 한 번씩 아니면 매일 제 책을 보면서 노트에 또 적고 또 적고 그러면서
행동. 그 결의 결단에는 무조건 행동이에요. 행동이 답이거든요. 행동하지 않으면 아무것도 할 수가 없어요. 그 행동을 굉장히 많은 사람을 만나고 다녔어요. Но я имела четкую цель и четкую мечту, и я беспрерывно заполняла жизненный сценарий. Не просто один раз в месяц, один раз в неделю, даже 네. каждый день. Я постоянно переписывала, постоянно смотрела свой жизненный сценарий и дальше переходила к принятию четкого, твердого решения. И это на самом деле говорит о действиях. Я постоянно определяла, переходила в действие, и этих действий я сделала очень много. 네, 2년 전에 독일에 오픈되었을 때도 마찬가지로 제가 그 일을 파트너와 함께 했습니다. И когда 2 года назад открылась Германия, я точно так же действовала, я работала с партнерами. 음, 이렇게 지금 이 딸이거든요. 이 딸이 처음 씨를 뿌리고 이 딸을 중심으로 백만갑, 교육, 또 시스템 그 본사에서 하는 거 계속 참여를 했습니다. На фотографии справа посередине это моя дочь. Начиная от моей дочери, дальше через Гоусто, через участие в семинарах, через разные деятельности центров увеличилась команда. 네, 모여서 회의도 하고 애텀 이야기도 하고 같이 식사도 하고 늘 계속 갈 때마다 이런 활동을 많이 했습니다. Мы собирались, проводили собрания, общались, вместе кушали. Это постоянно происходило, а, постоянно, когда я также прилетала к ним. 네, 초심으로 돌아가서 딸이 애터미 사업을 이제 처음 시작하는 거니까 같이 함께 뛰었어요. 그래서 지금은 센터가 베를린에 1호로 오픈이 되었습니다. Если коротко сказать, начала бизнес вести моя дочь, и так как дочь ничего не знает о бизнесе Атоми, вначале мы работали вместе, то есть я ее взращивала. И таким образом команда увеличилась, и сейчас в Берлине открылся 네. по всему Берлину открылся первый центр наш. 그리고 우리 딸은 팀장님이 되었습니다. А моя дочка стала бриллиантовым мастером. 네. 목표는 올해 12월에 샤론까지 가는 게 또 목표입니다. И ее цель на декабрь этого года стать мастером Шаронской розы. 그러니까 이 애터미를 제가 왜 이 사진을 보면서 다시 말씀을 드리냐면 제가 처음에 오토 세일즈가 될 때도 그렇게 했고 또 다시 누군가를 잡고 뛰어서 다시 하더라도 그 과정을 했을 때 1년, 2년 사이에 그 일을 해낼 수가 있다는 것을 말씀드리는 겁니다. И почему я еще раз об этом говорю, о том, что когда я начинала взращивать бизнес Атоми, я действовала точно так же. И каждый человек, когда начинает бизнес Атоми, ставит цель, принимает решение, начинает действовать. И тогда 그 за очень быстрое время можно прийти к результату. 유럽을 해보니까 여러분들이 지금 다 외국 분이시고 또 외국에 사시잖아요. 얼마나 애쓰고 있는지 알고 있습니다. Так как я также веду бизнес в Европе, и вы находитесь в других странах, то есть глобал партнеры, я знаю, насколько это тяжело. 한국에서 일하는 거에 5배에서 10배는 더 힘들더라고요. Потому что чем ведение бизнеса в Южной Корее, ведение глобального бизнеса в 5 или в 10 раз сложнее. 그래서 이 자리에 계시는 여러분들께 박수 일단 보내드리고 싶습니다. 정말 И, 열심히 하고 계시다고. во-первых, я хочу 네. поаплодировать 네. вам за ваш труд. 그런데 중요한 게 있어요. 거기에서 그렇게 일이 10배는 어렵고 그러는데 또 한국말로 이야기를 하는데도 불구하고 그중에 알아듣는 사람이 있더라고요. Но и здесь, несмотря на то, что работа за пределами Кореи, она намного сложнее, при том, что я говорю на корейском языке, но есть люди, которые понимают меня. 여기 한국은 너무 시스템이 잘 돼 있잖아요. 세미나도 엄청 많고 한국말로 하는데
한국말 아는데 한국 사람인데 못 알아듣는 사람들이 더 많아요. А в Корее очень много людей, которые здесь в Корее очень хорошо развита система компаний, постоянно происходят, организовывают обучающие семинары. Все семинары их идут на корейском языке, но среди них все равно есть много южнокорейцев, которые слышат лекции на своем родном языке и не понимают сути. 근데 중요한 게 뭐냐면 태도라는 것 같아요. 내가 진짜 간절한 태도. Но что я думаю самое важное, это мое отношение, мое искреннее желание. 세계 어디에 있든 간에 그 간절함으로 애터미는 성공할 수가 있어요. Где бы я ни находился, я думаю, что этим искренним желанием можно добиться успеха. 왜냐하면 엄청난 애터미의 보상 플랜이 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что у нас есть очень мощный маркетинг-план. 네, 제가 시간이 이제 거의 돼서 이걸 길게 하진 않을 거예요. 근데 가장 중요한 두 가지에 대해서만 살짝 말씀을 드릴게요. 첫 Так как, 번째가, так как у нас подходит время, я не буду долго говорить, но расскажу о двух самых важных вещах. 애터미 보상 플랜은 엄청난 비밀이 있어요. Есть очень большой секрет в маркетинг-плане Atomi. 이 보상 플랜만 이해하면 박한길 회장님을 그 마음을 다 이해하는 거하고 똑같아요. Если вы до конца поймете маркетинг-план Atomi, то вы поймете все намерения, все мысли председателя. 이 보상 플랜 안에는 사랑이 있어요, 사랑. Внутри маркетинг-плана есть любовь. 사랑이 뭐예요? 너도 성공하고 쟤도 성공하고 다 같이 성공하는. Что такое любовь? Это когда я добиваюсь успеха, ты добиваешься успеха, он добивается успеха, мы вместе добиваемся успеха. 그게 저는 가장 중요한 게 무한 단계. 그러니까 글로벌 원 마케팅의 무한 단계와 수당의 상한선이라고 봅니다. И я это вижу в каких пунктах? В бесконечном шаге, глобальном едином маркетинге, в лимите. 여러분, 상한선이 없으면 우리는 애터미 일은 끝나지가 않고 계속 일을 해야 돼요. Если бы у нас не было верхнего предела, верхнего лимита, то у нас бы не было конца нашего бизнеса. Нам нужно было бы его строить постоянно. 회장님은 진정한 시간과 경제적 자유를 누리라고 우리한테 상한선을 그어줬어요. Но председатель, чтобы предоставить нам настоящую свободу во времени и финансах, сделал верхний лимит. 인간은 욕심이 많아서 이 상한선을 그어주지 않으면 계속 욕심을 부려요. У человека очень больш... у человека есть жадность. И если человеку не поставить этот лимит, то конца этой жадности не будет. 그래서 회장님은 이만큼이면 너 충분해 하는 그 마지노선을 정해주신 거죠. Поэтому председатель поставил такой верхний предел, да, который пока как бы остановит. Вот это достаточно, и 그게 얼마인지 아시죠? здесь остановимся. 네. Знаете, да, сколько это? 이 상한선을 생각하면 인생을 살면서 자기 스스로 어떤 인생의 상한선도 자꾸 그어지더라고요. 예를 들면 나는 어떤 집이면 충분히 만족해. И если у нас есть этот верхний предел в маркетинг-плане, то также мы это потом применяем в нашей жизни. То есть мы начинаем как бы радоваться, удовлетворяться. Например, вот в этом доме, да, я удовлетворен жить, мне достаточно жить вот в таком доме. 이 상한선을 정해놓으면은요, 내가 남들에게 베풀 수 있는 어떤 그 기회들이 빨리 와요. Если у нас есть этот верхний предел, то и также у нас появляется возможность в нашей жизни делиться с другими людьми. 나 채우는 데만 욕심을 부리지 않거든요. То есть я не зацикливаюсь только на том, чтобы заполнить свою жадность. 네. 여러분도 한번 그걸 정해 보셨으면 좋겠어요. 그리고 이제 무한 단계라는 거는 우리 정말 끊임없이 밑으로 계속
계속 연결된 사람들의 모든 매출을 공유를 해준다는 게 실감이 на세요? И также бесконечный шаг. Да, это означает, что мы можем регистрировать под нас бесконечное количество людей, баллы от каждого человека идут к нам. И ощущаете ли вы это? 이건 놀라운 기적 같은 일이에요. Это на самом деле очень удивительная вещь. 이게 만약에 없으면은 내 밑에 정말 그 비슷한 사람들끼리만 와가지고 애터미가 끝 이렇게 될 수 있거든요. И на самом деле, если бы у нас этого бы не было, то там подо мной собрались бы какие-то определенные похожие люди, и все, закончился бы мой бизнес 그런데 Atomy. 무한대로 그거를 공유를 해주기 때문에 그 밑에서 정말 나하고 다른 날고 기는 독특하신, 그러니까 내가 못하는 것을 잘하는 사람들이 반드시 나오게 돼 있거든요. Но благодаря бесконечному шагу постоянно приходят разные люди, которые не похожи на меня, которые там умнее, чем я, которые что-то делают лучше, чем я. 그 힘으로 성공하는 거예요. И именно благодаря этому мы добиваемся 우리의 능력이 успеха. 아니에요. 우리의 능력으로 아무리 잘해봤자 오토 판매사예요. Это не наши личные успехи. Нашими личными усилиями, навыками мы можем стать только автомастером продаж. 그래서 여러분들이 이 보상 플랜에 여러 가지가 있지만 특히 금방 말했던 이 두 가지로 어떻게 보면은 진짜 애터미로 다 성공할 수가 있어요. 포기하지 않고 아까 그 뚜렷한 목표 정하고 행동만 하시면. И есть, конечно, и другие пункты маркетинг-плана, но мы с вами обсудили две очень важные вещи, такие как бесконечный шаг и верхний предел, которые показывают, что действительно в этой системе можно добиться успеха, но для этого нужно поставить четкую цель, определить четкую мечту, принять твердое решение и начать действовать. 네, 보상 플랜 여기 보세요. 밑에 이렇게 여러 나라들이 내 밑으로 계속 온다니까요. И посмотрите, маркетинг-план позволяет нам, чтобы в мою структуру приходили люди с 너무 разных 신기하지 стран. 않아요? 너무 신기하지 않아요? 이런 마케팅 플랜 Неудивительно ли это? 없습니다. 네. 뭐 Другого 승급 такого маркетинга нету. 네, 승급 프로모션이나 이런 거는 스폰서님들하고 좀 더 보시면 되고요. 저희 이렇게 핀 있죠, 핀, 백조핀. 이거 정말 이렇게 빨간색까지 여러분들이 꼭 받으셨으면 좋겠습니다. И подарки за повышение уровня вы обсудите с вашим спонсором. И также у нас есть брошки. Я желаю вам, чтобы каждый получил самую последнюю красную брошку. 애터미는 이 배지를 받는 분들이 오토 판매사부터 하면은 13,000명이 넘는다고 해요. И люди, то есть это люди, которые получают брошки, а, они вступают в клуб, и от мастеров продаж, если от автомастеров продаж, если всех их посчитать, люди, которые состоят в клубах, их 네. более 13 тысяч человек. 여러분들이 모두 제일 큰 백조의 주인공이 되시길 바라겠습니다. И я желаю вам, чтобы вы стали тем самым обладателем самой последней броши. 네. 딱 5분만 하고 마무리할게요. 저는 애터미를 통해서 어떻게 살아가고 있고 또 제가 나중에 어떤 모습으로 되고 싶은지 살짝만 이야기를 하겠습니다. 5 минут, и я уже закончу. Я немножко расскажу о том, как я хочу дальше развивать бизнес, о том, и как я вижу свою жизнь. 저는 크리스찬이에요. Я христианка, 애터미도 크리스찬 기업이죠. и компания Atomic также является христианской. 네, 그거하고 잘 맞았기 때문에 더 애터미를 즐겁게 한 것 같습니다. И так как этот момент, он у меня совпал, поэтому я еще, мне было приятнее вести бизнес Atomi. 이렇게 복음 사경에도 다니고 찬양도 같이 부르고 Также открываются, организовываются христианские конференции. 일본 사업자 윤영상 대표님 옆에서 제가 노래를 불렀었어요. Я также пела с первым участником Atomi, Юнсong Imperial мастером. 네.
왜 저는 앞으로 향후 애터미는 우리가 살아생전에 굉장히 우리한테 부를 주고 행복하게 하지만 어, 결국은 다 회장님이 늘 말하는 것처럼 죽잖아요. 죽은 후에도 우리가 소망을 가질 수 있는 그런 일을 전하는 일, 제가 그 역할을 하는 일터사역자가 되는 게 저의 지금 일입니다. И моя цель, моя мечта, моя задача сейчас, несмотря на то, что благодаря Атоме мы, проживая нашу жизнь, обретаем богатство, счастье, но все мы в какой-то момент умираем. И моя задача сейчас также заключается в том, чтобы благую весть рассказывать людям. 애터미로 한 손은 애터미 사업을 전하고 또 한 손으로는 애터미 복음을 전하는 그런 일을 하는 게 저의 지금 목표이고 현재 그렇게 하고 있습니다. И моя цель сейчас в одной руке рассказывать людям об атоме, а в другой руке нести благую весть. 애터미에서 하는 모든 행사는 지금 참여하고 있습니다. Я сейчас принимаю участие 네. во всех мероприятиях атоме, 왜냐하면 아까 말한 것처럼 나의 정체성이 그 일이기 때문에 애터미 일도 적극적으로 하고 그 일을 통해서 또 우리 사람을 만나는 일이기 때문에 두 가지를 다 전달하는 거죠. Почему? Потому что моя личность, она в системе атоме. И в атоме мы также встречаемся с людьми, поэтому я могу делать две мои задачи, нести, рассказывать об атоме и нести благую весть вместе. 애터미를 통해서 여러분들이 어떤 삶인가를 꿈꾸고 있을 겁니다. Скорее всего, вы также о чем-то мечтаете, ставите цели. 애터미는 여러분의 꿈을 이루어주는 도구예요. И атоме– это инструмент, который поможет осуществить эти цели и мечты. 애터미에 이렇게 뭔가 애터미를 하면서 거기에 막 발목이 잡혀가지고 여러분들 스트레스 받으면서 일을 하시지 않았으면 좋겠습니다. И я очень хочу, чтобы вы, строя свой бизнес атоме, не стрессовали от этого. 애터미는 내 꿈을 이루어줄 도구예요. Атоме– это инструмент, который поможет осуществить мои мечты. 그래서 이 도구를 잘 활용해서 금방 저도 어떤 삶을 살겠다고 했는데 여러분들이 정말 살고 싶은 꿈을 계속 그리고 그걸 진짜 애터미로 반드시 이루어냈으면 좋겠습니다. И поэтому прорисовывайте вашу жизнь, которую вы хотите проживать. Сегодня я поделилась своей жизнью. Я желаю, чтобы вы также подумали и определили, расписали, какую жизнь вы хотите действительно проживать, 음. какие мечты вы хотите действительно осуществить, и осуществили их. 네, 오늘 긴 시간 이렇게 들어주셔서 감사한데요. 전하고 싶은 말은 사실 많았어요. 그런데 이제 또 통역이 들어가면서 다는 못했지만 진심으로 드리고 싶은 말은 여러분들의 그 꿈을 애터미로 반드시 꼭 찾아서 이뤄내는데 애터미만한 도구가 없다는 거 다시 한번 말씀드리고 정상에서 우리 모두 만납시다. 감사합니다. Я всех благодарю за внимание. Конечно, хотелось очень многое вам рассказать, но из-за ограничения во времени, так как у нас еще есть перевод, я не смогла совсем поделиться. Но мысль, которую я хотела донести, это то, что бы вы обязательно с помощью Атоми нашли ту вашу мечту и, используя этот инструмент Атоми, правильно осуществили обязательно ее. И встретимся с вами обязательно на вершине. Спасибо. 네, 네, 감사합니다. 감사합니다. Всем, 감사합니다. спасибо. Благодарю, Любовь. Спасибо, Мгм. 감사합니다. Всем спасибо за внимание. Быстренько пройдусь по чату. Может быть, кто-то что-то писал. Ага. 아, 끝낼게요. 다른 건 없죠? Все 혹시 большое 독일 рахмет. 쪽에 이렇게 혹시 궁금한 게 있으면 여쭤보면 또 여기 독일에서 아까 사업하고 있는 팀장님 계시거든요. 또 말씀드릴 수 있어요.
Также вы можете задать вопросы, если что-то интересует вас, например, по ведению бизнеса в Германии, можете сейчас спросить. И здесь, кажется, также присутствует бриллиантовый мастер, который ведет бизнес в Германии. Если есть вопросы, спрашивайте, либо пишите в чат. Был, да, она говорила, сколько лет она в Атоме? 아, 국장님, 네. 애터미 사업하신 지 얼마나 되셨어요? 그거 물어보면 제가 조금 부끄러워요. 사업을 한 지는 조금 됐습니다. 네. 그런데 아까 제가 잘한 점과 조금 분발하면 좋겠다고 하는 점도 이야기했으면 좋았는데 그 이야기는 못했거든요. 저는 오토 판매사는 1년 만에 됐지만 조금 시간이 걸렸어요. 그래서 국장도 좀 빠르게 갔고, 그런데 이제 그 뒤에 조금 어떤 상황들이 발생했는데 지금 애터미 사업을 한 지는 10년 됐어요. Мгм. 네. Здесь, на самом деле, когда мастера Шаронская роза об этом спрашивают, ей немножко где-то стыдно, потому что ам, сегодня она поделилась тем, что она делала хорошо, да, это расстановка целей, принятие решения. И, конечно, хорошо было бы, если она также поделилась теми моментами, которые она упускала. Но из-за времени это было невозможно. А, Несмотря на то, что она быстро стала автомастером продаж, быстро стала мастером Шаронской розы, но были ситуации в жизни, какие-то непредвиденные, а, что вот замедлило бизнес. А так, все время ведения бизнеса Атоми 10 лет. 네. Здорово, благодарю. Это для мотивация для тех партнеров, кто в Атоме уже не первый год, и они думают, ой, я слишком долго сижу, у меня уже, наверное, не получится. Я вот специально спросила по времени, потому что я сама в Атоме уже чуть больше 5 лет, и знаю, что есть партнеры, которые давно, но они не достигли успеха, и у многих падает мотивация. И я знаю, что корейские партнеры, лидеры, они очень давно в Атоме. И несмотря ни на что, они не сдаются, они идут все равно к своей цели, и кроме Атоми больше ничем не занимаются, не видят. И это вот для мотивации тех, кто давно уже думает, что как бы все уже, у них не вариант расти. Благодарю. 그, 여기 카자흐스탄 총장님인데, 카자흐스탄에서도 어떤 파트너들이 이제 사업은 좀 오래 하는데, 근데, 좀 천천히 음, 하고 또, 음, 너무 오래됐으니까 안 될 것 음, 같아. 이런 음, 생각을 해요. 근데 네, 지금 국장님 강의를 들으니까 그 파트너들에게 큰 동기부여가 될 것 같다고 했어요. 네, 감사합니다. 그러니까 우리가 이 사업을 사실 빨리 끝내고 싶잖아요. 빨리 어떤 자리에 올라가야 사실은 내가 계속 할 수가 있어요. 그게 첫 번째 그 어떤 문이 저는 오토 판매사라고 생각이 됩니다. 그래서 오토 세일즈 마스터까지는 내가 노력한 만큼 빠르게 돼요. 그리고 그때 이미 어떤 기동력을 그때까지 쌓아놓으면 절대 포기하지 않습니다. 그러니까 여러분들이 오토 세일즈 가는 데까지 좀 총력을 기울였으면 좋겠습니다. Мастер Шаронской розы говорит, что мы, конечно, хотим быстрее. Нам нужно быстрее дойти, чтобы быстрее это закончить. Да, у нас есть определенные ступени к этому, но здесь, конечно, очень многим людям трудно. И здесь первое вот это препятствие– это автомастер продаж. До автомастерства продаж мы можем дойти своими усилиями. И потом, если мы немножко постараемся, все это соберем, то дальше мы уже ни за что не сдадимся. Поэтому до автомастера продаж держите свою мотивацию, держите себя, немножко постарайтесь и обязательно не сдавайтесь. 한 가지만 더 감사합니다. 말씀드리면, 네, 오토 세일즈 마스터까지는요, 그냥 아무것도 보지 말고 한 1년, 2년을 그냥 미친 듯이 애터미 하잖아요. 그러면 오토 판매사는 다 돼요. 근데
미친 듯이를 못 하더라고. 한 달, 두 달 미치다가 말아버리고. 그러면 다시 원상태가 되거든요. 그래서 이렇게 어떤 동력이 가동될 때까지, 그때까지는 죽어라고 뛰셔야 돼. 그러면은요, 오토 판매사가 딱 되고 나면, 어, 어떻게 보면 안정적인 고소득은 아니지만 소득이 들어오기 시작하면서 내 사업이, 그때는 일의 형태도 바뀌어요. 그래서 여러분들이 거기까지 가는 거에 정말 최선을 다해야 돼요. 거기까지 안 간 사람들이 다 그만두는 거죠. 못 간 사람들이. 근데 못 가는 이유가 안 해서 그래요. 열심히 하면 다 되더라고요. 그 부분은. И что еще хочу добавить, то, что чтобы дойти до автомастера продаж, нам нужно уделить время, уделить все внимание только этому. Нам нужно действительно сойти с ума. Если мы будем смотреть только в этом направлении, сконцентрируемся только на бизнесе Атоми, то за год, за 2 года мы станем автомастерами продаж. Но проблема в том, что многие люди, они не могут этого сделать. Они уделяют этому все свое внимание там на 1, на 2 месяца, и потом снова это оставляют. Но так колесо само не заведется, ведь если мы остановимся, все приходит на точку, откуда мы начинали, то есть идет назад. Поэтому до автомастерства сконцентрируйтесь на этом, прям сойдите с ума. Ведь если вы перейдете а, вот эту первую ступень мастера продаж, конечно, это будет не такой высокий доход, но это будет уже стабильный доход. Там уже меняется вид ведения бизнеса. Но почему не получается? Потому что люди не могут вот это время сконцентрироваться и, конечно, дойти до этого момента не могут и перейти его. Есть ли еще какие-то вопросы? 질문 없는 것 같으니까 네, 끝낼게요. 네, 네. Вопросов, если нет, да, давайте мы тогда закончим. Еще раз поблагодарим мастера Шаронской розы. Давайте поаплодируем, у кого камера включена, да. А, И обязательно также ждем вас в следующий понедельник. Обязательно приглашайте ваших партнеров, потребителей и не забудьте заходить заранее, чтобы ничего не упустить и не пропустить. Всем спасибо, до свидания, хорошего вечера.